Всем привет, дорогие друзья! С вами я, Курт 0203. И сегодня я вам расскажу о такой крутой пухе, как АЦР. На АЦР по модулям ставится все. Я себе выбрал те, которые мне по комфорту. Это очень крутая пуха. За у нее 45 патронов, а не за у нее 30 патронов, как ну, по стандарту. Э -э... Эта пуха мне очень понравилась. Я ее, наверное, все-таки буду выбивать. Потому что я думал, выбивать пухи задонут или нет. И вот решил, что все-таки буду выбивать. Потому что оно того стоит. Эта пушка за штурмовика. Мне очень понравилась. что-то никого убить не можем. Она наконец-то попалась, девчушка с этой пушкой реально можно рашить. Ну вот меня, скорее всего, я его не увидел. АЦР мне очень нравится. Он мне очень понравилось, особенно с, если стрелять с пламегасом. Ой, упал. Что-то я за пинго не могу залезть. Мне эта ЦР очень понравилась, она очень прикольная, с нее можно тащить. 30 патронов везде хватает. Вот видите, минус 2 сделали и нарвались на бинального тактика. Вот так вот сделаем. Пускай раз там сидит. Немножко слепее попутит. Шишка. Что-то его не увидел, как он пробежал. И нас его убил. Закидывает нас тут кренами. О, меня спасли. Спасибо чувакам, что спасли, а то я что-то нажал на перезарядку, и началась перезарядка, и как вот сейчас, и выбежал фраг. И меня убил именно словил на перезарядке. Такие моменты очень частые, я их очень не люблю. На таком расстоянии его легко, с легкостью убиваем. Это в нем, в нем мне очень нравится. Минки, минки, минки. Постоянно проблема ангаров. Если бегать, можно налететь очень легко. Мы идем со счетом 6 к 4. Это плоховатый счет. Наши тут закресились. И кресят, сидят. Крески. Мы это кресим редко. Лаги, лаги, лаги. Как нас тут мина будет? А у него есть, но она не сильная. Посмотрите. что но нормальная дача у него. Накипать будете. Вот наш троих сделал сайки 12 а скрос чо что-то я прорашить решил и думал что я этого убью но закончились патроны я сделал всего лишь двоих закончились патроны достал наган и он успел достать Свой дробовик Вот опять Крейсит Бенелли тактика Кинем ему туда гренку Никого не зацепили Мда. Мстим нашим за наших Почти убил, у него хп не осталось, почти вот его э, греной добили. Прикольно. Этим временем иду с учетом 11 к 8. Что главное в командных боях? Главное на командных боях меньше, меньше смертей, а больше убийств. Я этого стараюсь придерживаться. И вот сейчас начинается такой неловкий момент перезарядочка, и у меня лаги. Шишка наш уже там взрыватель, взрывателей ставят много. И гренку мы прибережем. Вот мы видим, кто-то сверху закрылся. Снимаем. АЦР работает хорошо как и на дальней дистанции, так и на ближней. Мне она очень понравилась. Вот отцепанули. Сексом СХМ-8. Хэт не пробил. Да. Умею я пробрасывать грены вообще. Зачетно. Уйди. Стал зади меня, меня, меня пихает. Я застрял. Не могу ничего сделать. Потому что застрял. Несуем ну, одного, двоих уже. Делать двоих СЦР это очень легко. И меня подорвали. Что же хочу сказать в заключение. Пушка очень крутая. Советую, выбивайте. Про... Или проходите ликвидацию и ждите эту пуху. Мне она очень понравилась. Она почти... Она в некоторых выбита, в некоторых нет. Короче, отпадная пуха покупайте. Ну, на этом, пожалуй, все. Я рассказала про АЦР. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока и до новых встреч. Увидимся в новых видео.